Итак, праздник Иван Купала. У нас любят христианские служители говорить, что это ихний праздник, там в честь какой-то Ильи, который воду насал, еще там какие-то. Но, как и все другие праздники, этот праздник, все христианские праздники были наложены на древние ведические праздники, чтобы притереть новую религию и чтобы, как бы сказать, старые праздники переросли в христианские последующие поколения, как бы вот так вот такая произошла подмена. И они бы постепенно забыли. Но народ ничего не забывает, традиции остаются, обычаи еще помнят. Так вот, откуда этот праздник взялся, вкратце хочу рассказать. Обычай отмечать день летнего солнцестояния, день Купала, сохранился еще с древних времен. Купальская ночь известна сегодня больше, чем зимнее солнцестояние, весеннее или осеннее равноденствие. Празднование Дня Купала предверяло русальная неделя. Как и перед Каледой, в это время можно было гадать и угадывать, загадывать и получать исполнение желаний. Обряды праздника Купалы связаны с гаданием у воды и купальским костром. В самую короткую ночь жгли костры на берегах рек, купались в ночной росе и в утренней речной воде, искали целебные волшебные травы, например, цветок папоротника. А нам там попы говорят, что вот якобы, что это за языческий праздник, голые там купались, да какой-то цветок искали и все. На самом деле там целый ритуал была как русальная неделя до этого, и очень много там разных обрядов, разных таинственных мистерий проводилось. На Купалу, как праздник максимального солнца, когда активизируются необычайно мощные магические силы неба и земли, считалось хорошим признаком зачать ребенка. Также это связано с травами. Именно в этот день травы имеют наивысшую силу, если их собрать. Странные вещи случаются в купальскую ночь. Даже деревья переходят с места на место, шелестят листвой, разговаривают между собой. Звери, птицы и даже травы в эту ночь друг с другом беседуют, а лесные цветы наполняются силой невиданной, чудодейственной, магической силой. В эту ночь собирают люди травы заветные, которые и в ворожбе помогают, и лечат, и приворотными становятся, и оберегают от напастей и бед. Только в эту ночь безвременья расцветает в лесах цветок папоротника, растение, посвященного громовику Перуну, перунного цвета. Говорят ведьмы, что, мол, если отправишься в лес в эту ночь, захвати с собой белую скатерть, холст и нож, очерти ножом или обгорелой лучиной вокруг куста папоротника круг, расстели скатерть и сиди в круге, не сводя глаз с куста папоротника. Мол, разные чудища и духи, подданные изморенные, будут наводить на тебя ужас и сон. Если ты испугаешься, выступишь из круга, разорвут тебя на части в тот же миг. Ровно в полночь появится на папоротнике цветочная почка, разорвется с тресками, раскроется необыкновенно яркий огненно-красный цветок. Надо рвать его поскорее, пока не схватила цветок чужая невидимая рука. Злобные духи будут кричать страшным голосом, заколеблется земля, загремит гром, засверкает молния, ветер зашумит, и жуткий грохот послышится, обдаст тебе пламенем и удушливым запахом. Но если тебе повезет, и ты завладеешь цветком, накрывайся скатертью и беги в село, не оглядываясь. Если оглянешься, исчезнет цветок, а если нет, если выдержишь все испытания, то откроет тебе цветок прошлое, настоящее и будущее. Научит клады искать, приобщит к тайнам богов, научит мысли людей угадывать и понимать язык птиц, зверей и растений. Само название праздника связано с древней легендой о Купале и Костроме, и как было судьбою назначено, сплетено, как было мудрой макошью, как недолею с долей завязано. Родилась у Семаргла с купальницей, близнецы двое, мальчик и девочка, и имя мальчику дали Купала. Был он светел и белый, его взгляд, как вода, был прозрачен и нежен. Девочку звать стали Костромой, была она яркая, как огонь, с горячей душой и сердцем. Неразлучны были братья с сестрой, по полям и лугам вместе бегали и дивились земному миру, и полями, лугами, рощам. На зверей земных вместе дивились и следили за полетом небесных птиц. Красотой своей и умениями равны были Купала с Костромой, только в том была между ними разница, что любила Кострома на огонь глядеть, веселилась она через костер прыгая, а Купала любил большие воды озерные, речные волны любил и купался каждый день.